Офтальмологичная клиника Айлас. Ликование хворобы чей за международными стандартами. Предконусная роговица и предвестники кератоконуса. К сожалению, для пациента мы не можем сказать, что есть какие-то предвестники конуса, что он разобьется или нет. Уже только клинические признаки могут определить появление кератоконуса для человека, снижение зрения более крутая родовица, появление стигматизма, невозможность коррегировать до 100%, все то, что я сказала. Но скажем, нужно ли нам абсолютно обязательно реагировать на ситуации, то, что называется субклинический, предклинический, задний кератоконус или фронфуз. Это состояние, которое не требуют лечения, они требуют только наблюдения. И сегодня литературные источники говорят о том, что не всякий субклинический кератопонус, не всякий задний кератопонус разобьется даже у молодого человека в истинный клинический кератопониус. Задача врача такую роговицу просто не трогать, не проводить никаких рефракционных мероприятий на поверхности этой роговицы, включая контактные методы коррекции жесткими в частности ортокератологическими. То есть это роговица, которую нельзя трогать. Если говорить о том, какие, скажем, могут быть инструментальные методы диагностики субклинического кератоконуса, то это все тот же топограф с возможностью определения профиля задней поверхности роговицы, который совершенно четко нам покажет то, что называется hot spot, э, горячую точку, то место, где элевация его максимально высокая. И мы знаем, что если элевация роговицы больше, чем 45-50 нанометров, то эта ситуация уже может быть подозрительна с точки зрения появления Заднего кираток